Вітаю всіх, хто приєднався до нас у цей час. З вами знову телепроект Новий день, і ми у прямому ефірі. Тож долучайтеся до нашої розмови, ставте питання нашим гостям, і ми одразу починаємо з актуальної теми. Останні події в Україні внесли такий собі розбрат в душі людей. Збільшилась невпевненість у майбутньому. Багато хто втратив домівку близьких людей, взагалі віру в майбутнє. Велика хвиля переселень теж е, не приносить людям е, відчуття стабільності. Тож зараз особливо актуальною для нашої країни стала така служба, як телефон довіри для всіх. І про те, як вона функціонує зараз, ми поговоримо з нашою гостею. У нас в гостях Ніна Соловйова, координатор проєкту Телефон довіри для всіх рада вітати вас у нашій студії. Розкажіть, будь ласка, як давно існує проєкт? Проекту скоро будет год, в апреле месяце будет год первому выходу на линию консультанта. То есть в прошлом году, в апреле, мы в первый раз взяли звонок. А, а какая головна была? Mm -hmm. Самая главная цель, с которой мы организовывали эту службу опять, потому что она уже не первый раз организуется в Одессе. И, в общем, положа руку на сердце, это не первая служба и не единственная служба в городе и в стране, которая существует по этому принципу. Наша отличительная особенность такая, что мы работаем не только в одном городе мы работаем по всей Украине. То есть техническая база такая, что мы можем принимать звонки со всей Украины. Но началось все в Одессе. Да, но началось все в Одессе. Мы организовали это с помощью одесских психологов, с помощью сообщества одесских гештальтерапевтов. Вот, и, соответственно, наших коллег, которые когда-то занимались телефонным консультированием. И нашей целью было... У нас было две цели, когда мы его создавали. Мы создали его для того, чтобы поддержать людей в это трудное время, для того, чтобы попробовать вспомнить о том, что мы все-таки вместе, а не и ни одни политические, религиозные, расовые, гендерные какие-то взгляды и стереотипы не могут разрушить вот это единственное, которое существует между там, современными людьми. А вторая цель, которую мы преследовали, это объединить собственно психологов, то есть поддержать наших собственных коллег, потому что, когда очень много тревоги, Когда очень много неизвестности, коли люди теряют цели цілі близьких, очень важливо об'єднатися, в тому числі работая над одной задачей. до того ж, мета дійсно така, що може надихнути багатьох психологів працювати над собою, тому що зараз це дуже актуально. І як взагалі поводять себе волонтери? У, у такий час, у такий момент. Тому що мало того, що в Україні таке робиться, а ще й е, з усіх боків е, вони чують про те, як погано іншим, угу. як вони справляються з цим. Наша служба организована по такому принципу, чтобы не допустить синдром эмоционального выгорания. Вы сейчас об этом говорите. То есть, когда психолог или консультант выдерживает большую нагрузку, каким-то образом сам с этой нагрузкой не справляется, то у нас организовано очень много кругов поддержки. У нас есть супервизия для консультантов, у нас есть так называемые балентовские группы. Это группы встреч для консультантов, в которых они могут обсуждать возникшие сложности, в том числе эмоциональные координаторы проектов по городам следят за тем, чтобы консультанты были в хорошем, стабильном психоэмоциональном состоянии. Если возникают какие-то сложности, если они замечают, что консультант напряжен или у него есть какие-то эмоциональные вспышки, не характерные для него, то мы его временно отстраняем от работы и предлагаем ему помощь более глубокую. Например, там, какое-то количество психотерапии пройти. А кто ваша команда, расскажите? С а, людей на у нас линии? 35 человек сейчас, которые организуют административную команду. Это по 2-3 координатора в каждом из городов, участвующих в проекте на сегодняшний день. И около 11 человек, которые осуществляют подготовительную деятельность. Это тренера и супервизоры проекта. А консультантов 60-70 человек. Там кто-то в паузе сейчас, кто-то в активном рабочем состоянии. Люди постоянно прибывают в проект, но также постоянно и уходят. Буквально там одна-две встречи с абонентами могут дать понять человеку, что это не очень его деятельность. Ну, там для кого-то она, например, слишком мелкая, потому что он хочет быть на передовой и работать исключительно с людьми, которые там участ... участники боевых действий или переживали какие-то боевые действия. А для кого-то она слишком сложная, потому что люди звонят с... иногда там с суицидальными настроениями, в каком-то глубоком депрессивном состоянии. И задача консультанта, принимающего вот такой кризисный звонок, это изменить это эмоциональное состояние, дать понять человеку, что у него есть выход, что он может дальше не замыкаться внутри себя, не закукливаться в этой боли или грусти, а может дальше совершать какие-то шаги. В том числе мы рекомендуем обращаться к нашим коллегам, которые очень работают с пострадавшими, с людьми в депрессиях и так далее, и на бесплатной основе. То есть сейчас психологи активизировались, организовано очень много. Проєктів, которые допомагають людям на безплатній основі. Як ви вважаєте, якою повинна бути та людина, яка зможе дійсно ефективно працювати на телефоні довіри і допомагати іншим, і допомагати собі після цього? Якою повинна бути ця людина? Я зараз буду говорити не очень. Обычный текст для этого, то есть такой человек, помимо того, что, конечно же, он должен уметь чувствовать другого, опираться на свои переживания, то есть достаточно чувствительный, желающий помогать. Эм достаточно образованный, потому что человеку, у которого там мало образования или низкий уровень интеллекта, ему будет очень сложно понимать другого человека. У него уровень эмпатии значительно ниже. Но одновременно с этим, например, он не должен быть приверженцем какой-то одной идеи, фанатично ей следовать. Или если у него есть все-таки некоторая идея о истине, добре, справедливости, то он должен уметь с ней обращаться экологично для других людей, потому что одним из принципов телефонного консультирования является ненасилие по отношению к абоненту. Если консультант увлекается своей, своим внутренним миром и своими идеями, то чаще всего он начинает каким-то образом переубеждать человека в том, что его убеждения или верования не такие, как нужны, не такие, как полезны для этого же звонящего человека. Поэтому, когда люди устраиваются на работу консультантами, они проходят отбор. То есть мы делаем собеседование, да, мы с ними долго разговариваем, потом еще они проходят этот отбор, пока готовятся, и многие не выдерживают и подготовки. Они когда начинают сталкиваться с принципами там, невмешательства или, или тем, что мы не даем советы, но ну, они разочаровываются в службе, говорят, ну как же, я же вот пришел в мир делать лучше и добрее, а вы мне это запрещаете. Ну и, и одним из требований является требование ответственности, экологичности по отношению к себе и заботе, потому что очень часто люди, которые хотят помогать другим людям, они это пытаются делать за счет себя. Ну, им кажется, что чем больше времени они будут проводить на службе, чем больше они будут погружаться в это тотально стопроцентно, тем будет лучше для звонящих людей. Это не так потому что прежде всего экологичное отношение к себе дает понять нашим абонентам о том, что они могут делать то же самое, и мир при этом не рухнет. Скажіть, ось все ж таки бувають такі випадки, коли дзвонить не людина, якій дійсно потрібна допомога якась, а якісь неадекватні особистості. Як у цьому випадку працює служба? Чи має право волонтер закінчити розмову до того, як ця людина повністю себе покаже? Чи повинна, повинен волонтер все ж таки почекати і? даты шанс. У нас есть такое правило в службе, что любой звонящий человек, даже если формально этот звонок дифференцируется как баловство или шутка, любой звонящий человек звонит, потому что ему нужно. Может быть, он так начинает разговор. Может быть, для... это, это не просто некоторая идея, это подтверждено практикой множества телефонного доверия по всему миру, что люди могут, там, например, около полугода быть примитивно развлекающимися, звонить консультантам, шутить над ними, там, бросать трубки, начинать рассказывать какие-то истории, которые связаны там, с их знакомыми или друзьями, или какие-то фантазийные истории, потом смеяться, класть трубку, а потом вдруг какой-то звонок ну, говорит, что вот, вообще. На самом деле ему грустно, одиноко, и все эти полгода телефон доверия был единственным местом, куда он мог позвонить, и там его принимали, и вот в такой э, не очень корректной форме. Есть ряд звонков от психически нездоровых людей, э, и в этом смысле у консультанта есть свобода выбора, и насколько человек адаптивен, и насколько он может поддерживать диалог. Если он может поддерживать диалог, то такие, как правило, такие люди становятся регулярными абонентами телефонов доверия, у них есть ограничения. По времени, ну, чтобы они не занимали линию. Ну и это такая своеобразная э, психопрофилактика, ну, дружба по телефону. То есть они звонят, сообщают о том, как у них дела, там, узнают иногда консультантов. вот И есть ряд звонков агрессивного по отношению к консультанту характера. И здесь уже э, при помощи супервизора э, консультант определяется, насколько это сейчас состояние человека. И с состоянием мы работаем всегда, даже если сейчас оно направлено на консультанта. Ну, вы все знаете, что, например, операторы там всех сотовых сетей они получают э, незаслуженную агрессию, как правило, от населения. То есть вот в этом смысле телефоны доверия лучше, потому что там по крайней мере сидит человек подготовленный и готовый принять эту агрессию и попробовать разобраться, в чем ее суть, может быть, за этой агрессией боль. Ну, и скорее всего, так часто бывает. А может быть, это правда, некоторое патологическое состояние, человек такой всегда, сделать с этим ничего невозможно, и тогда консультант может принять решение оборвать звонок после предупреждения. Скажите, а есть ли вообще лимит э, разговора для любого абонента? Че, если человеку нужна помощь, действительно, и он в очень плохом состоянии, может на часы это растягиваться? Это может растягиваться на часы, 3-4-5 часов, и Единственным маркером того, что звонок следует останавливать, является хождение по кругу. То есть, когда такую спиралевидную форму диалог принимает, когда абонент возвращается, возвращается на некоторые точки, в которых они уже с консультантом были, тогда консультант может мягко завершить беседу. Скажите, а взагали с какими темами найчастейше звонят люди зараз? Тревога страх, потеря смысла жизни, отношения. Пожалуй, так. Но это очень, я говорю, вообще понятное дело. Как правило, это все крутится вокруг отношений, потому что, наверное, в это время это единственное, что может удерживать человека на плаву. Сейчас как-то очень сильно обесценивается все то, чего мы все достигли и в буквальном смысле, в эквиваленте на деньги, и в не в буквальном смысле. То есть люди говорили вначале, люди оставляют свои насиженные места, люди вынуждены там бросать купленное имущество, потому что они не могут его забрать с собой. А те, кто этого не делают, те видят, что это происходит. Мозг устроен таким образом, что нам не обязательно всегда участвовать в процессе, нам иногда можно его просто наблюдать, и нейронные связи срабатывают, эмоциональное состояние соответствующее. Вот, поэтому как-то мы, мы, наверное, все сейчас очень сильно понимаем, насколько не, ну, переходящее неценно все материальное. С безопасностью очень большой вопрос сейчас практически у всех. И, соответственно, остаются только отношения. Учитывая уровень напряжения населения и то, что первичной реакцией при таком напряжении может стать разделение мира на черных и белых, на своих и врагов, и то, что это происходит, тоже, мне кажется, очевидным, то отношения тоже теряются. В отношениях находиться страшно. Поэтому люди часто звонят и начинают свой разговор или с того, что им одиноко, или с того, что их никто не понимает, никто не слышит. Там у каждого свой способ справиться с напряжением. мы стараемся их поддерживать. Скажите, а как працює служба? С какой годины до какой можно звонить? И чему сам этот час убранный? На сегодняшний день она работает с 7 часов вечера, с 19.00 до 7 утра. Именно это время по статистике определено как время, в которое совершается наибольшее количество суицидов. Это время к полуночи и после нее и время к утру. Соответственно, мы, когда начинали службу, поскольку мы пока ограничены в материальных и человеческих ресурсах, мы решили взять это время как наиболее кризисное. Это время одиночеств, когда там все спят, напряжение вырастает, справиться с собой невозможно. И тогда можно звонить в нашу службу, и мы помогаем. Но мы думаем, что мы в какое-то время станем все-таки круглосуточной службой, как только позволят человеческий ресурс. А взагалі на каких началах это народ откуда технические возможности. Это все ваша инициатива в или вам кто-то помогает? Мне вчера на брифинге подсказали хорошее слово «складчину». То есть, да, это, это энтузиазм определенной инициативной группы людей. В общем, тех, кто когда-то занимался телефонным консультированием. У каждого из нас сейчас есть своя психологическая практика. Мы частно практикующие психотерапевты. Это наша десятина общества, скажем так. То есть организовали эту службу. Скажите, если до вас кто-то хочет приеднаться, Чи набираете набираєте волонтерів ще? Чи проводите зараз якісь тренінги для них? І скажіть, куди звертатися, якщо людина захоче до вас Да, ми все время набираем новых волонтеров, потому что работа достаточно трудная и, и, и свободное от работы время, соответственно, люди нам нужны всегда, и мы будем расширяться. Прямо сейчас в Одессе начинается новый обучающий проект, но он уже набран можно звонить на телефоны доверия, которые вот у вас более показаны, и говорить, что хотят стать волонтером, оставлять номера телефонов. Такие звонки фиксируются, номера телефонов записываются, потом, когда команда готова воспитывать новых консультантов, мы звоним по этим телефонам и собираем группу. Это в любом городе может происходить. В принципе, любой город Украины может к нам присоединиться. Если вы хотите именно в своем городе организовывать команду, вы можете набирать меня поскольку я координатор всей сети, и мы будем об этом разговаривать, как расширяться еще и на этот город. Дуже вам дякую, что пришли, рассказали про такую возможность, про такую службу. Я гадаю, что это дуже потрібна ініціатива в наш час, і тому у вас є ще нагода звернутися до наших телеглядачів, сказати їм с якими проблемами, куди вони можуть дзвонити, в який час, нагадати їм просто про те, що в них є така можливість. Я думаю, что вот сейчас были показаны телефоны нашей службы. Вы можете обращаться к нам по этим телефонам с 19.00 до 7 часов утра, и мы готовы будем выслушать любое обращение. Если это обращение соответствует целям нашей службы, это обращение за психологической помощью, мы обязательно вам поможем. Если мы некомпетентны в вопросе, который вы задаете, то мы обязательно переориентируем вас на какую-то другую службу, потому что Обладаємо даними різним службам України соціальним. Дуже вам дякую за те, що завітали до нас. Я нагадаю нашим телеглядачам, у нас в студії була Ніна Соловйова, координатор проєкту «Телефон довіри для всіх.